Здравствуйте, друзья! Хочу дать некоторый такой фидбэк, обратную связь касаемо моего предыдущего ролика. Через призму ваших комментариев попробую подсветить по возможности некоторые моменты, да и вообще вот с этой самой обратной связью, как вы могли заметить, у меня частенько возникают определенные проблемы, поэтому я считаю, что нужно этот пробел несколько восполнять, выравнивать, и приводить в такой баланс и гармонию. Поэтому решил с вами чуть-чуть еще сегодня побеседовать. Начну я с того, что несколько удивила меня вот эта позиция касательно того, что люди в своих роликах, выражая благодарность и уделяя чуточку своего внимания своим, так условно, коллегам или друзьям, с которыми, между прочим, я хочу заметить, лично не знаком, что это вызывает некоторое такое раздражение и неприятие. Я даже, наверное, комментировать особо этот момент не буду. Единственное, что могу сказать, что автору такого рода изречения я бы, наверное, посоветовал задать себе вопрос, а почему вообще такого рода вещи вызывают в вас вот это самое неприятие и раздражение. Касательно словоблудия, здесь я с вами все-таки, наверное, не соглашусь. Звучит это скорее как оскорбление, но это дело ваше, личное. Касательно самолюбования, вы знаете, частично, вот в данном конкретном случае, наверное, можно приплести сюда и согласиться, потому что речь-то идет о встрече с темной стороной, с демоническим аспектом, да, вот с аспектом, который несет в себе как раз-таки вот эту гордыню, эгоцентризм и, естественно, вставая в определенной степени, цепляя этот поток, возникает, наверное, определенный флюид. Касательно этого момента скажу вам так. Уважаемая Валентина и уважаемый Владимир, благодарю вас за ваши размышления, за ваши точки зрения, за ваши комментарии. Единственное, что хочу заметить, мне кажется, я могу быть неправ, но это такая моя субъективная точка зрения. Вы подошли к этому вопросу несколько с позиции разума. Почему? Дело в том, что не стоит привязывать возраст вот в этом мире, в этом воплощении к вот этим всем делам, магическим условно, да, назовем так. Ведь на самом деле большинство из вас, по отношению к большинству из вас здесь находящихся, вот эти самые так называемые правители или, как хотите, там, хозяева жизни, вот они-то как раз-таки и являются теми самыми яслями, не знаю, как там правильно, вселенной, да, то есть это и есть тот самый детский сад. И по сравнению с ними многие души ваши, они гораздо старше и гораздо мудрее. Уважаемая Татьяна Шнейдер, по-моему, так это, да, сочетание гласных в немецком произносится. Надеюсь, я правильно помню и правильно произношу. Честно говоря, несколько даже восхищен вашим таким подходом, вашим чувствованием, в первую очередь, потому что мне показалось, что вы подошли к этому делу именно с позиции души, а не с позиции разума. И я так понимаю, что не всегда вам доставляет удовольствие слушать мои вот эти нудные и длинные и какие-то сложные речи. Тем не менее, вы уделили этому время, видимо, туда-сюда по каналам переходя
просматривая этот ролик и на основном канале, и на этом, потратили таки свое вот это драгоценное время, за что я вам тоже благодарен. Это тоже опыт. И вот ваш комментарий — это и опыт для меня тоже, потому что, ну, вы вычленили очень интересные такие аспекты. И действительно, встреча двух таких, да, сторон, вот двух аспектов того, который уже есть на данный момент, вот в этом воплощении, и тот условно старый знакомец, с которым я, естественно, хорошо знаком. Ну и глупо было бы. Конечно же, я с ним хорошо знаком. И вот здесь я хочу подойти к комментарию уважаемой Елены. Ну вот вы, на мой взгляд, просто, как говорится, не в бровь, а в глаз. То есть вот то, что вы назвали своей расшифровкой данного потока, ну вот, является наиболее близкой к тому, что ощущаю и понимаю я. В принципе-то какого-либо вопроса у меня в этом видео не было, да, то есть я его вам повествовал с позиции утверждения, да, то есть мне знаком этот, как Владимир выразился, упырь, и знаком очень хорошо. И вы знаете, подобного рода упырей, ну, было немало, я вам хочу сказать. Конечно же, было немало. И вот этот вот ваш, Елена, разбор такой, да, детальный, я бы сказал, имеет в себе вот очень важный такой момент. Я бы хотел, наверное, подчеркнуть вот более всего конкретно его. Встретившись вот с этой тьмой, да, с этой частью, неотрывной частью составляющей существа, нашего существа, готовы ли мы признать это, принять это, распознать это, посмотреть этому, как вы правильно сказали, в глаза, не испугаться этого. И вот здесь самый важный ключевой момент. Станет ли эта сила, как и должно впоследствии, при благоприятном стечении обстоятельств, опорой, фундаментом, той самой базой, вот этим самым опытом, уже переработанным, прожитым, глубоким, для того, чтобы двигаться вперед и уже используя эти наработки, действовать и развиваться в несколько ином ключе, либо же эта воронка в какой-то момент затянет обратно, закинет на вот эти старые рельсы, и вот эта гордыня, эгоцентризм, погоня за каким-то положением или властью, затмевающая разум и глаза, сила, она, скажем так, в нашем существе победит и на большое количество времени откинет на вот эти самые старые рельсы развития. На самом деле, друзья, буду с вами честным и откровенным. Говорить об этих вот вещах мне достаточно трудно, потому что они являются, наверное, все-таки более личными. И, наверное, я вот этим видео завершу некоторый цикл. Вот наиболее наблюдательные и внимательные из вас, я думаю, уже увидели и распознали такую некоторую нить, которая идет через призму некоторых моих роликов, вот, выпущенных за последний период. Ну и, возможно, в будущем это, может быть, станет какой-то подсказкой. Ну, а возможно, это, в принципе, и не потребуется. Я благодарю вас, друзья,
за внимание, благодарю за ваши комментарии, за ваш подход, за ваши размышления. Всего вам доброго.